Ты я снимаю, фиксирую, я фиксирую, я фиксирую, я фиксирую. Я фиксирую. фиксирую, что ну, твои действия по отношению к нему, смотри. <связать> ну я фиксирую, а я фиксирую а правонарушение. А вы, я какие я... Я... Ну, человек не Что ты чухаешь? Что вы снимаете на видео? Что ты чухаешь? Что вы на видео снимаете? Не снимай Вы снимаете. Бери руки. Берите. Берите. А что ты ее трогаешь? трогаешь? Бери. что ты ее трогаешь? Бери. Зачем ты ее трогаешь? Не трогай. Он Сышу. снимает, не не это не нормально. Он снимает. Он, снимает. Он же не меня не снимает. Что я не могу снимать? И что вы мне сделаете? Иди туда, гуюй на поле. Иди гуюйте туда. А что вы стоите тут пиздыка? Я тоже там уже отвоевал свое. Сидеть пиздыка нахуй. И не надо. Тут прямо вот так. Зачем вы Пацаны, убери руки. Зачем ты мне... Я знаю, ты цикаешь, не кашля, что? Ну, телефон. Ну, ну, ну. Зачем Парах, ты у меня вырываешь телефон? Да потому что нельзя на видео Зачем? снимать без послушайте, послушайте, послушайте за... их Запрещено вырывать телефон. Запрещено Заборону на зиму ты, блядь. Я, Я не не фиксирую. Ты умный дух. Да. Зачем ты да. трогаешь? В смысле трогай? Мы, блядь, проверяем его данные. Мы с документами. Послушай, Отпусти его и все. Отпустили. Уже отпустили, да, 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 да. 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 Без Оль, давай без камеры, выключай. давай без камеры, давай, не трогайте меня, Слушай, будет. она пенсионерка, лови, бля. бля, женщина, ты, и то, ну, ну, не, не проходит. Камеры, поговорим Послушай. Золотая. Я не хочу раздавать повестки, мне в западло раздавать пацанам повестки. Мне в западло раздавать, бу, конечно.

Не, а я, а не одно, я ни, буду. ни одно не раздал. Не молодец, раздал. молодец. Молодец. А я буду раздавать, потому что, что я, раздал, а? я там был, бул, что, я буду. Лучше я лучше поеду на Я, я, я еду, еду, еду сейчас. Ты там просто не був, походу. Був я. Не був. Був я не не был. в отличие. Поверь, я был в этом. Поверь мне, Нина. Я на клещах. Ты там был уже сдох. Блин, сука. За ними стоят хлопцы, которые вообще не воюют. И, ходят в формах и получают деньги. А можно спрошу, а что вы подошли просто защитили за того парня? За то, а что я защитила? У меня сын такой, как и ты. Все правильно. Ну что я не защищу? таких идиотов. Почему я взял, достал телефон и начал снимать вам то, как заказчики себя и с полицией ведут по отношению к парню, который на гольфе заказчик ему под переднее колесо со стороны водителя засовывал ногу и провоцировал его, чтобы он наехал ему на ногу, ну, создать провокацию ему хотели. И этот, э, я достал телефон, почему? Потому что я видел, что это беспредел. Для меня это что-то подобное, как мне гранату подкидали, как мне 116 бригада выкрадала. Потому я подобный беспредел не мог закрыть молча глаза. И Потому я э, достал телефон начал фиксировать, дабы создать э, дискомфорт, чтобы дальше не продолжали беспредел по отношению к парню. А, почему э, я так отреагировал? Ну, шо, ну нужно реагировать. Спасибо пенсионерке, которая сбоку рядом была, которая тоже отреагировала на этот беспредел. Но э, в чем суть данного видео, что я публикую? Посмотрите, как он ведет по отношению к женщине, у которой сын на фронте. Ну, я не говорю про женщину, там, как бы поведение и все остальное. Как он с ней матами разговаривает, обратите, это у нее сын на фронте. Ну а второй момент, который я, бы хотел бы подчеркнуть. Смотрите, я и шел в ЦНАП, этот, я в военной форме, с тцк шевроном, и шел в ЦНАП, у э, меня там военный документ нужно было отсканировать, и, этот, и увидел э, этот же, что тцк стоят. Почему меня это задело? Потому что, э, согласно закону, с 18 числа люди могут обновлять данные не только в ТЦК, но и в ЦНАПе. Меня это задело. Почему? Потому что многие ну, плохое отношение к ТЦК. Я не буду рассказывать, почему к ним плохое отношение. Но законом было предусмотрено, что они могут обновить данные в гражданской сфере, то есть в ЦНАПе, центр надания административных послуг. И у меня там сосед, директор Виталик. Этот. И я понимал, что Людям э, должна быть возможность Прийти э, Не идти в, э, в это, ТЦК А прийти в ЦНАП Но их как котят Под ЦНАПом ждали ТЦКшники в ведро с водой э, Давая их ну, Мое субъективное мнение Есть э, Такие знаете Понятия и жизненные правила Вы сказали Идите обновляйте данные в ЦНАП, а их там ждут ТЦКщики. Что за беспредел, вы мне объясните. Я взял, набрал э, Александра Владимировича Логиненко, говорю, такая-такая э, обстановка, какая же ты, не мои, мои таким не занимаются, э, возле ЦНАПа. И, а оказывается, город приехал на территорию Полтавского района и, и начал колпашить. Э, этих э, людей, те, эти, которые должны прийти в снап, даже мимо проезжает, смотрят, стоят эти поехал дальше. У него должна быть возможность э, выбор, а вы ему не оставляете выбора, вы его вроде говорите идите, идите, и тут же стоите и ждете. Начинать, то есть район в данной ситуации Лавиненко поступил порядочно и этот он э, не, не идут туда ТЦКшники говорят, люди идите обновляйте данные без вопросов просто идите обновляйте данные а их тут город стоит ТЦКшники и колпаш они сразу уехали после этого видео, но сам факт они провоцировали, ногу вставлял под машину, чтобы парень наехал ему было потом криминальная ответственность я считаю, что это беспредел то, чем занимается во-вторых, подумайте вот таких парней подобного рода мобилизирует, что он потом думать будет про свою службу э, в армии, какое у него будет впечатление, И какое отношение к этому всему у него будет. Да никакое, потому ну, что его загнали по беспределу. Э, государство должно работать над мотивационной составляющей, а на сегодняшний день э, то, что делает ИЦК но ну, это беспредел. Э, это с 32-33 годов полицаи, и, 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 дружинники и тому подобное. Я тоже служил в ТСК, вам скажу, половиной месяца. Я ни одной ни повестки не участвовал, я ни на блокпостах нигде не стоял. Э, ну, я в поховании принимал участие, я считаю, что это за честь. Я, этот, я в почестной э, э, роте охраны был. Ну, почестно-варто я на подобные беспределы должен реагировать, как личность прежде всего. Потому что э, я знаю по отношению ко мне, э, в подобно в репрессивных системах, где я был, где дом, трудом, казенный дом, не один раз так поступали. И вот такие ТЦКщики, как вот этот парень, это беспредельщики. Э, скажу вам честно, за время пребывания в ТЦК я ни разу не видел, чтобы кого-либо из ребят заставляли раздавать повестки те, которые отказывались раздавать повестки, они их просто не раздавали. Они отказывались им давали другие функции. Все те, кто раздают повестки, это их личные желания. Мотивационные составляющие, типа в виде премии, там добавок нет, этого всего, говорю, это чисто личное их убеждение раздавать повестки одно раздавать повестки а второе заниматься в руки протягивать оскорблять маты. посмотрите как он дерзко борзо бор себя ведет посмотрите вот э, вчера видео Харькове э, где ЦК э, руки протянул это беспредельщики и ну я вам скажу честно э, мне это напоминает э, расскажу так мне Алла Николай рассказывал мне отец э, был воинам Великой Отечественной войны. И у них было такое... После войны многие военные, ну, некоторые военные, приезжали в другие города жить. Они не в родные города приезжали жить, а э, приезжали в другие города жить. Ну, их воспринимали, что, что служили, войны, Великой Отечественной войны, отношения с... А потом через время всплывало, что они полицаи были, дружинники, кегаписты, э, те, которые сзади пацанов стояли со стволами. И это всплывало через время. Э, потому мое мнение, то, что занимается ТЦК, это беспредел. Мое субъективное мнение. Э, потом, э, что я бы хотел сказать. Э, мы с Александром Николаевичем э, Владимировичем Лавиненко сели, поговорили нормально, я сейчас еду уже в зону боевых действий. Меня с ТЦК перевели в боевую часть. Я еду в зону боевых действий сейчас позже. Еду этот. И что я бы хотел бы сказать. Мы с Лагоненко сели поговорили. Я ему рассказал, смотри, говорю, Саша, в то время, когда ты мне просто как полковник, начальник Полтавского районного ТЦК всего района, Просто мне лично, самому маленькому человеку в этой жизни, в этом Полтавском районе, вручаешь повестку, но это о чем-то говорит. То есть ты конкретно мне вручал повестку в тот момент, когда мне некоторые обвиняли там, э, ну я обвиняли, гранату подбрасывали, вывозили в лес, сепором обзывали. ты просто мне вручал повестку. На мою субъективную не, точку зрения, я ему сказал, по просьбе главы ВЦА Романова. С Лагиненком сели, руки пожали, э, так сказать, э, поговорили по-людски. Ну, э, я написал рапорт, и я уехал из ТЦК в зону боевых действий. В ту часть, где я раньше служил, то есть до того, как меня дернули в ТЦК. Я противник тех действий, потому что э, э, действия ТЦК отголоски это тоталитарного режима. То есть мы говорим, что тоталитарный режим у Кацапов. Кацаповик, судя по поводкам ТЦК, недалеко. Недалеко, я вам говорю, так как есть моя особительная точка зрения. Государство должно работать над модель, мотивационной составляющей. А сейчас обстановка, быдло загоняет людей, просто я называю быдло, потому что быдлячие оскорблять, руки протягивать, создавать провокации, еще с полицией это фиксировать, потом открывать уголовные дела на людей, это беспредел. Это то, чем занимались чекисты, э, эти дружинники и полицаи. Вот мое субъективное точку зрения, это беспредел если бы меня э, в этих условиях, э, говорю, если у меня был бы выбор дать человеку э, в этот э, повестку и отправить его в зону в, в боевые действия или мне вот сказали смотри вот пуля сейчас его в голову я бы выбрал бы пуль почему потому ну, что в тех условиях которые происходят ну это беспредел объясню э, почему я у Лавененко увидел здравость вот смотрите я ему задал конкретный вопрос говорю Саш смотри э, Берет какой-то там Пэтя, отправляет человека в зону боевых действий по повестке этой же. И это, он едет в зону, он-то погибает. Сидит его брат. Он э, этот, знает, что кисть там крыла Его брат удал повестку. Из-за того, а брат не хотел идти служить. И этот, и, э, этот другий, кажется, чушь. Это это государство выполнял функцию. Только государство это абстрактное что-то абстрактное. А крыло конкретно, с конкретным адресом, с конкретно парковочным местом автомобиля и тому подобное. И поверьте, тот брат потом не будет искать виновного государства, потому что он не найдет, потому что государство это абстрактно. Все знают практику ответственности государства за жизнь ваших родных и близких. Она абстрактная. Но есть конкретный человек, который принял участие в жизни вашего родного. Я был три с половиной месяца в ТЦК. Я ни одной ни повестки не раздал никому. Для меня это честь и гордость, что я в этом всем не принимал участие. Государство должно работать на мотивационной составляющей, финансовая составляющая, составляющая беспокойство за его родными, если он Помрет за то, что когда у него рук, ног не будет. Вы же не знаете, как к военным относятся без рук, без ног. Поначалу там помогают, а потом дальше все на плечах родных и близких, и на волонтерах. Поэтому мое личное мнение, я не хочу принимать участие в беспределе по отношению к людям. И я не могу молча реагировать. Вот почему я не, не отреагирую, потому что я детдомовский. Я знаю, что э, Мимо подобного нельзя проходить. Если ты пройдешь, и следующий будешь ты. И будет и будешь справедливо, если ты пройдешь мимо, и по отношению к тебе так поступить. Я знаю уродов, которые, мусоров, которые подкидали в карман э, людям и траву, и наркоту, и все остальное, дабы дело закрыть или как-то прищучить. И гранату мне, мне лично заносили в начале войны. Я его родом этим не прощу и всем остальным, я этого не прощу. Это поступки, которые нельзя прощать, потому что следующие будете вы. Э... Ну, как-то так. Я высказал свою точку зрения. Это моя субъективная точка зрения. Всем до свидания. Это я в зону боевой идеи. Это просто пидорасы, блядь, женщину называют блядина. Это нормально? Ну, Но мр... пидорасы, блядь, просто уроды. Уроды, блядь. Ебать. Боже, мрази. Боже, у них пистолеты